Всем привет, дорогие друзья! Едем мы в Сатурн менять правый амортизатор. Также, пожалуйста, на отлетающие молдинги. Это с правой стороны крыла и у пассажира, где дверь. Вот, сейчас мы проехали тут туннельчики. Тут дорога плохая. Бухание у нас хорошо слышно. Также я заметил, что у меня появилась какая-то вибрация на педали газа. Именно когда я газую. Тоже сейчас об этом поведаем им. Напоминаю, дилер, куда я приехал, это Свердловский тракт 7/2, город Челябинск. Называется Сатурн. Машинка тут грязная, погода у нас вообще кошмар. Кстати, приехали мы пораньше. У нас на 10, сейчас, наверное, часов 9. Но я хочу уровень масла проверить и хочу сфотографировать серийный номер стоечки. Вот, дабы не только убедиться, что ее действительно меняют, но и для себя знать, что стояла, мало ли понадобится при разговоре с АЗом, либо еще с кем-то. Давай один хотя бы его. Так. 845 00 31 056. И все, запомним его, потом на новый посмотрим. Так, проверяем масло. Пробег у меня 9000. Как вы помните, где-то на 7000 мы залили до полного уровня. Я что-то не вижу. Ход до суда заканчивается. Короче, чуть больше половины. То есть мотор уже сожрал треть. Тепло. Интересно. Давай еще раз. Ну не полное, мы-то до полного доливали. Ладно, ездим до 10 тысяч, смотрим дальше как это. Но, короче, что-то не радует. Масложорство это. Ага. Такой заливайте тоже вот это же лада, да, полусинтетика? Еще тоже доставать нельзя, Да, да? ничего. Полная пломбировка. А сколько надо будет поездить? 1000 километров. 1000. Блин, сегодня уже 400 наездил. Ну не обязательно, можно же и больше, да, получается? Или как? Без разницы. Без разницы? Приблизительно. Угу. Так, не меньше. Не меньше. Ну. Вот существо. А с этой стороны подскажите, вот по молдингу, что там защелка какая-то, что ли, да, Да, вылетела? А она вообще регулируется, да, вот эти зазоры? Нет, просто... Все просто стоит. Угу. То есть доступ только изнутри, да, получается? Ну, то есть тут бампер открутили, ставили на место все. Угу. На пороге тоже пистоны поменяли. Все должно быть в порядке. Понял. Так, поменяли правую стойку амортизатора. Вот она новенькая. Сейчас поедем ее проверять по стукам. Воспользоваться моментом, посмотреть снизу. Тут тоже, да, пломбировка как бы. Кого интересует доп. Оборудование на Весту, значит,
предлагает комплект амортизаторов капота 4000, дефлектор капота 3800, защита радиатора 3, защита картера 3600, багажник в сборе 9, крепление на багажник для перевозки лыжного борда 4400, ну и так далее. А вот это X-Ray с обвесом U-Roll. Скоро мы такой же поставим на черную машинку. Посмотрим, как будет смотреться. Итак, ребят, в общем, все работы мне закончили, которые я сегодня намечал. Значит, перечислю их еще раз. Это, значит, у меня двигатель масло жрал. То есть мы недавно залили литрушку, в общей сложности 2 литра туда спустили. И тут опять половинку показывает. В общем, по этому поводу мне опечатали двигатель. Сейчас 1000 километров я езжу. Залили масло, потом к ним приезжаю и смотрим на уровень. Дальше, если уровень уменьшил, они предпримут какие-то меры. Пока не знаю какие. Значит, следующее. Молдинги у меня отлетали. Это значит право водительский и возле крыла. Следовательно, их сделали, поставили. Оказалось, что там, который возле крыла просто слетел с защелки, а который под дверью пассажирской справа сломался пистон. В общем, это дело сделали. Значит, поменяли стойку правую амортизатора. Пока еще не проверяли. Стук прошел, нет, сейчас поедем, проверим это все дело. В общем, сегодня мне все понравилось. Уезжаю отсюда довольный. Сервис был сегодня просто на высоком уровне. И это классно. Желаю, чтобы всегда у них так было. Сейчас мы поедем испытать, пропал ли стук подвески или нет с заменой правого амортизатора. Так, пробег у машины 9084 километра. Сейчас повернем мы на дорогу, как раз где есть кочки. Ладно, давайте молча проедем этот участок и будем слушать. Так, что ты слышишь сейчас что-нибудь? Ну, этого звука нет. Что-то попахивает там, но это уже другое. Где-то посередине. И тот дороги. Начало. Сейчас этот звук пройдет и другой начнется, да? Нет, дороги такой. Все, Я же едем. Вот сейчас слушаем. В общем, если на этой дороге не услышим, приедем в город, там попробуем уже на более подготовленной дороге. Нету. Сейчас развернемся. Да, я тоже не слышу. У меня, потому что слух уже на этот стук. Это на маленьких кочках как раз. Да. У меня слух уже хорошо знает этот звук. Но у меня сейчас пока уши его никак не слышат. Спасибо. Сейчас чуть побыстрее проедем. Не слышу. Ничего нету. В общем, я этот звук не слышу. Здесь участок небольшой, приедем в город. Все-таки, наверное, попробуем это дело с регистратором еще раз. Засунем туда и наверняка убедимся, чтобы уже
блин, ну точняк был. Потому что я прекрасно понимаю, что давно все ждут решения этой проблемы, пока я его не слышу. Но надо все сделать наверняка. Думаю, вы меня в этом поддержите. Поэтому поставим регистратор туда. Так, поехали проверить. Засунули туда регистратор, как обычно. И едем по кочкам, слушаем. Также здесь снимаем на телефон. То есть звук из салона и звук внутри. Булькает, я слышу. Дралки. В общем, ребят, кто что слышал, пишите в комментариях. Лично для себя мы сделали вывод, что всему виной оказался амортизатор. Соответственно, слева мы поменяли, слева стуки вот эти дурацкие пропали, справа поменяли стойку амортизатора, и здесь же звуки пропали. Конечно, у всех могут быть разные звуки, так же, как и их причины. То есть у кого-то подушка — это более резиновый звук, да, у кого-то там суппорта брякали, какой-то металлический звук. То есть у нас свой подвесочный стук был. Поэтому мы его искали, мы туда регистратор засовывали, то есть мы знали уже направление, откуда он идет. Поэтому очень хорошо, что все-таки это оказался амортизатор. На самом деле я до последнего не верил, то есть думал, что мы продолжим сейчас это дело. Расстраиваться бы, конечно, уже не стал, потому что я реально себя настроил искать дальше. Но оказался все-таки всему виной амортизатор. Скажу более, что да, этих звуков сейчас не стало, это классно, мы сегодня вот ездили, и реально вот такое есть чувство,
что как будто изменилось что-то в машине. То есть, видимо, настолько уже к стуку привыкли, что его теперь как бы и не хватает. Но нет, возвращать его не надо. Есть еще некоторые звуки, как я заметил, теперь, не слыша тех звуков, но они более слабые, они так не докучают. Я думаю, мы тоже найдем и это исправим, посмотрим либо своими силами. Если это не встанет каких-то финансовых затрат, не будет стоить. Вот, если же необходимы финансовые там какие-то вливания, то, конечно, будем по гарантии это делать. Далее сейчас посмотрим, сколько эти стойки проходят. Стойки амортизатора, я имею в виду, не забрякает ли там через 1000, либо через 2000 километров, как у меня случилось с новой машиной. Собственно, после этого пробега как раз у меня и забрякало. На этом, в принципе, все. Кому это видео оказалось полезным, ставьте лайки. Кстати, подписывайтесь на канал и обязательно распространяйте это видео. Я думаю, люди должны его видеть. Не только люди в плане потребителей, тех, кто владеет Вестой, и тех, кого брякает. Пускай видят работники АвтоВАЗа, непосредственно завода, дилерского центра и так далее. То есть давайте поможем друг другу, распространим это видео. И думаю, эта тема быстрее намного решится. АвтоВАЗ даст какое-нибудь указание дилерским центрам, соответствующая на замену этих стоек. А СААС, надеюсь, все-таки поднимут качество своей продукции и не будут допускать такой брак. Собственно, чтобы все были довольны, надо всем хорошо разобраться в ситуации. Ну, все, теперь точно прощаюсь.